В художественной галерее Нарского музея открыта выставка под названием «Без слов» нарского карикатуриста Валентина Макиевского. До 20 октября нарвитяне могут бесплатно посетить эту уникальную экспозицию, составленную вдовой художника Валентиной Макиевской. По словам работников галереи, в данный момент выставка пустует, возможно, из-за недостатка информации о ней. А между тем экспозиция эта совершенно бесплатная и, как утверждают в галерее, очень оригинальная. Посмотреть на творение художника Макиевского можно только до 20 октября.